Какая у вас информация на эту хвилину? Здравствуйте. Uh, ну, пока обновления информации нет. Uh, я могу только повторить, что uh, действительно вот около 300 uh, людей ворвались сегодня в здание Райгус администрации в, в станично Луганском. Uh, выгнали оттуда председателя Райгус администрации проголосовали и назначили председателям рай Гос. рай э, госадминистрации его заместителя вот э, повесили над зданием российский флаг э, вся эта группа точнее большинство из этой группы уехали якобы в сторону границы э, по грант перехода красная таловка сейчас э, наши коллеги поехали в том направлении и будут следить за тем как будут разворачиваться события но вообще в луганске сегодня обстановка э, немножко накалилась э, очевидно кто то пытается э, провоцировать и срывать наметившийся переговорный процесс сегодня э, группу э, участников э, батальона ополченцев батальона милиции, который формируется в Луганске. 30 человек, ехавших в милицейскую учебку, в город счастья. Их окружили, побили. И командира батальона Тимура Илдашева захватили и отвезли в захваченное здание СБУ в Луганске. Он сейчас находится там, ведутся переговоры по его освобождению. Я боюсь, что таким образом кто-то пытается спровоцировать и местную самооборону, и пророссийских активистов на какие-то резкие действия, на конфронтацию. И мы сейчас пытаемся делать все возможное для того, чтобы это предотвратить. Костянтина, а чи вы бачили, возможно, на улицах силовики в жовто-синими и возможно, военные, возможно, працівники впервые спецслужб українських украинских? В последнее время на патрульных машинах пуганской милиции э, э, висят э, э, государственные флаги, ну, флажки э, желто-синие. Вот но боюсь, что это всего-навсего приказ э, таким образом оформить машины. Но, к сожалению, настроение луганских милиционеров, mm -hmm. э, скажем так, весьма не патриотично. Mm -hmm. ну, большинства. Я, конечно, не могу обобщать. 에, достаточно і порядочних э, міліціонерів, но все таки многі з них боюся. зрозумів. Дякую, Константини. Вам сердечно прошу тримати нас в курсі справ. Ми дуже переживаємо очевидно за те, як і вся країна за те, що відбувається на території Луганської області. Дякую, Константин Руцький, журналіст з Луганська, був на прямому зв'язку з нашою студією.